Днями в актовому залі рейсліхосуправління відбулася чергова апаратна нарада при голові Котовської районної державної адміністрації Синьку Володимиру Павловичу. Головним питанням порядку денного апаратної наради був розгляд стану матеріально-технічного оснащення закладів охорони здоров'я Котовського району, в яких надається медична допомога дітям та результати дитячого медогляду в районі, ініційованого губернатором Одеської області Едуардом Матвійчуком. підтримці голови обласної адміністрації Матвійчука. У нас проводятся медицинские осмотры учеников и детей, которые посещают детские дошкольные учреждения. Медицинские осмотры проходили в два этапа. Первый этап у нас прошел с 1 апреля по 1 июня 2013 года. Второй этап начал свою работу 3 сентября и будет проходить до 15 декабря 2013 года. Медицинский осмотр проводится специалистами Котовской городской больницы. Принимают участие невролог, отолеринголог, хирург, стоматолог, педиатры, врачи общей практики семейной медицины. На 1-10 2013 года выездными бригадами было проведено 46 выездов. Из них осмотрено 7560 детей по району. В общей сложности по селу было осмотрено 4206 детей, что составило 61% от общего количества детского населения района. По селу осмотрено 95% детей. Впервые выявлена патология в 184 случаях. По структуре заболеваний 88% выявлена неврологическая патология, хирургическая патология в 199 случаях, лорпатология 331 случай. На лечение в Котовскую городскую больницу было направлено 856 детей, что составило 20,3% от осмотренных детей. В областную детскую клиническую больницу было направлено 46 детей, что составило 1%. Работа по охвату детей, дополнительным обследованием, консультативной помощью в настоящий момент продолжается. Одновременно с 1 апреля 2013 года были осмотрены в полном составе два интернатных, интернатных учреждения Котовского района. Это 182 ребенка были охвачены медицинским осмотром. Також на апаратній нараді доповіли заступники голови та керівники структурних підрозділів Котовської районної державної адміністрації про підсумки роботи за минулий тиждень та проблемні питання.